Мы находимся в гостях у жителей квартиры 5 в доме по адресу улица Переулок Пионерский 7. Они нас пригласили посмотреть на то, в каких условиях они сегодня живут и то, что, ну, за что они переживают. Расскажите, пожалуйста, в чем проблема вашего обращения? Так, наш дом в 1910 году, в 2010 году, бачите, как я не речу. Рассказывайте. Вы Аварийным. Сдали... Аварийный. Да. Аварийный. Это до Я не от этого прокурора. Да? Понял, понял. Так, Это и прокурора. далее. Мы с 2000, ну у вас там заявление есть. Да, да, да. Вертаюсь Влады, чтобы они нам помогли с ремонтом. Наш дом после капитального ремонта, было два этажа, настроили третий. И пристройку сделали. С этого момента трещит, все трещит, вот трещины. Мы обращались в Батьковщину, в самопомощь, в радикальную партию, в общем, все партии, которые есть. В начале в прошлом году было собрание жителей, жителей жильцов. Нам сказала, начальник домоуправления, что выделили 500 тысяч на ремонт. Где-то в 2014 году. Угу. Они сделали, поменяли в подвале трубы, и на этом ремонт закончился. В этом году было собрание, они сказали, это был Мазур, был Наф... Нафричук, была Ханина, был депутат Областной Рады Нехоровской. Сказали, выделили на ремонт 600 тысяч, и в этом году уже все закончит И вот они начали в марте, не в мае, в мае начали, сделали, ну вы видели. Что они Вот они замазали дыры, эти, щели. И на этом нет. Все закончилось. поменяли вторично, меняли трубы в подвале, не знаю, в прошлом году меняли и в этом году меняли. И на этом закончился ремонт наш. Дом трещит, падает, сейчас вы пойдете в подвал. В подвале беспрерывно стоит вода. Когда они начали делать, проводить дренаж. Сказали, вы стоите на плавун, плавун какой-то, я не знаю, что такое. Плавун, они обнаружили плавун, и на этом дело закончилось. Все. И все строители ушли и сказали, что мы дальше ничего делать не будем. Будем делать документацию, это уже четвертый раз. Два раза они делали документацию в прошлом году. А что ж раньше не обнаружили плавун? Как же они готовились к ремонту, если в этом вот году все вот выяснилось? они готовились. Я понял. Так они готовились. Вот двое деток. Дом трещит. Трещит дом. Дети закрывают уши, потому что дом трещит. И вот это было Мазур здесь в квартире. Была вся комиссия неоднократно, но... И пока никаких на изменений. этом пока все. Если Мама. это не сделают, я беру двоих детей, иду к Мазуру в кабинет и там живу. Потому что уже немало, понимаете, нема сил. Тут не пьяницы, не алкоголики, все работают, Я врач, он инженер, понимаете, и в таких условиях Фу. жить, это же вообще, это вообще, нет уже сил. А, а вот это трещины в подъезде. Да, мне Мазов сказал, а что вы сюда посунули? У меня, у меня же не ну да, да, понимаете, да. Не мало да, да. немало тысяч, немало миллионов, поэтому посунули. Это мы находимся сейчас в квартире 3, это этажом ниже, где хозяин квартиры показывает нам ситуацию с трещинами в его жилье. Вот мы видим огромную трещину, которая идет по потолку. А вот трещина, это же она покрыта за занавесочками. Идет, да, вот, вот так она видно. Вот она трещина уже прорвала и обои, и все. Да. Вот она трещины. Вот мы видим что фактически, да? Ну, она пошла вниз. Уже на первый этаж пошла. Да. И вот трещина, да, вот она все начинает уже. Не знаю, хорошо видно или нет. Вот она пошли до да, трещины вниз. То есть дом однозначно аварийный. Требует не вмешательства в ситуацию, потому что это уже начинает угрожать жизни его жильцов. Я думаю, если чиновники нашего располкома смотрят Наши видео, то они начнут чуть-чуть активнее работать в том, чтобы не погибли люди. А то будет очень жалко. Такой хороший город и вот такая неприятная ситуация. В паре мы встретились с жителями дома, которые тоже хотели бы высказать свое мнение по ситуации. Давай, Саша, начинай ну что, мы неоднократно обращались к нашему мэру, еще был Хилюк, сейчас уже Мазур. После многократных походов это все немножко начало делаться. Но после того, как поставили вопрос перед... На меня вот сюда. Вопрос перед руководством Жеков, Поставили леса, сделали внешний ремонт слегка. Дальше прошли э, на ту сторону. Надо было бы поставить. Мы сейчас ходим на ту сторону. Значит, какие суммы выделены на подвал? В принципе, нам так неизвестно. Что там делалось, тоже до конца непонятно. Сейчас на данный момент ремонт закончен. И вот так. Состояние текущее дома. Да. Можно показать вот тут в подвале, что здесь происходит. Давайте мы сейчас исходим и посмотрим. Если его там открыто. Да, да, да. да. Давайте, вот. давайте посмотрим. Здесь вот начались какие-то работы, но после... После успешного да, освоения денег, видимо, это все закончилось. В подвале вроде бы заменены некоторые трубы. Ну, до конца мы не знаем, что там будет дальше делаться и все. В леса эти стоят четвертый месяц уже. Дети вылезают. Игровая площадка да, такая. Игровая площадка. Вот два раза снимал детей вот с третьего этажа. Ну, Держится а -а -а. эта площадка, буквально <схот>, видно, что. Но на честном и слове, и да. И а сейчас, если пойдет мороз, э -э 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 дождь и все, это ж просто обвалится. Да? Нет. Ну еще. Да. Ну, что на честном слове? Но... Еще, на, еще на двух палочках. Да, два, Пал две палочки, два? Да, Две палочки еще. Две палочки, есть. палочки да, еще да. Есть. Родите, <свят> Дальше. Трещины, как были в том доме, так они и остаются, в общем-то. Нам рассказывают, что проект уже третий или четвертый раз проект переделывается, но судьба его дальнейшая неизвестна. Интересно. С той стороны просто навалено мусора и тоже уже три месяца он лежит, да, мусор, мол, и вроде бы за счет мусора держится, держится дом получается. Вот такая вот ситуация. Смотрите, у меня один вам вопрос чтобы мы вот емко и сформулировали. Я вижу, что вы, э, скажем, мягко недовольны той ситуацией да, по ремонту своего дома. Какие конкретно... У вас есть просьбы, пожелания к городскому руководству. Да, что вы хотите от, от города, что он должен, по ваш, на ваш взгляд, сделать с домом? Ну, то, что они до... начали, пускай они доделают, до конца уже. доведут ремонт полностью. Довести до Довести конца, конца чтобы было, и обещали нам и в подъезде сделать, и тут побелить, и все сделать, чтобы мы действительно были, как говорится, в нормальном доме. А почему есть? Говорят да. о том, почему прекратился ремонт? Что, ну, с проектом. Проблема проект, какая-то с проектом проекта. опять у них, да. Я понял. С, с проектом, проблема. Уже третий или, или второй, Ты... или третий раз. Третий, наверное. За проект же там да. платить, наверное, наш проект все-таки не бесплатный. Ну, скорее всего. Да, работы. И там из и за раз этот проект не могут сделать, я так понимаю. Только на ту сторону, может, еще покажем там еще со Пойдем. Там еще оно похуже Вот мы находимся в фундамент, видим. Вот так выглядит фундамент этого дома. Что ты приостановилась? Уже делали, делали, говорю, и все. Ну, по слухам, это сюда вложено, наверное, вроде бы так около миллиона. Ну, это, наверное, все. Но, тем не менее, суммы серьезные, насколько я понимаю. Может, я, конечно, далек от строительства. Да, он как да. Раз там, где да, да, да. Вот это, он вот во... это, идешь, во... это он вообще как-то я не понял. Он как? Это просто он выпирает вперед. Ну, То есть, я хочу, можно, чтобы вы посмотрели. Там. Вот как оно здесь находится. Здесь вот. вот начинаем. Вот в этом месте мы видим, как начинает отходить фундамент. И вот смотрим дальше. И вот смотрим. А вот тут уже реально видно, что где-то на сантиметров 20-30 такое, как опухоль на доме. Я не думаю, я не но не, не думаю, что это. Что эти так суммы, да, так в принципе, должно. Существенный объем работы. Да. А суммы, которые здесь освоены, говорят о том, что это мне это тяжело это, представить, что, надеюсь, что наши чиновники, едь, да, украли Потом эти деньги, потому что все знают, что еще деньги не крадут, а Должны все для тут, людей. Конечно, уже времен. 70 Я думаю, даже не 70 -х. Я думаю, даже не 70 -х. Да, Ну вот, вот эти. Вот, вот. Так может это благодаря этим телеконам ваш дом и стоит. Так если убрать, кто знает, что будет. Да, они не убирают. Они не убирают, это они не убирают. Ну вот уже да. Вот это вот. Да, Вон, да, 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 точно. Понятно, вот, вот понятно. дыра идет. Вот дыра идет. А сейчас же морозы ударят да. и все прочее. А пойдет туда влага. Ну вот, вот отсюда тоже, смотрите, видно вот трещины. Здесь пошла трещина да, видно вон третий этаж, вон трещина и вот рядом, вот они, все вон потрескано. Вон, вот, и, и вот надо к новому вот пошла, вон. вот тоже тут видно. Тут же мы видим вот тут то же самое, горизонтальные трещины. Если вы обратите внимание, вот они идут, вот, вот, вот. Да, да, какой-то маяк, маяк он стоит. Нет, Но нельзя сказать, что они понимаете, они вроде укрепили ну, фундамент. А Но надо же это переложить. Это же надо переложить. Потому что, что мы по мы частям. Это. Были мы здесь подпоры такие, будет. деревянные, да, да. держали. И это все надо переложить, оно сюда туда попадет вода, морозы. И все работало Абсолютно да. верно, абсолютно ну, с вами согласен. Вот это, но... это то, что вы сфотографировали С той квартире. стороны, да, да, да. Вот это, вот. это мы в вашей квартире. Это, мы это да. то, что вы сфотографировали в квартире. Да. не вот. Ну, вот это не, не Вот, вот это, да, бутильня, а вот а вот мазать. в вашей квартире тоже вот это вот трещина да, трещины, да, да, да. Да, Вот да, она да. сквозные да. трещины мы видим. Да. Не, ну можно, наверное, еще 10 раз замазать. Но ну, мне кажется, что-то... Нет, так видите, я... мы не мажем. Что пока уже не кончит, не укрепят этот фундамент. Когда это да, будет да, сделано, да. мы уже замажем можем... все эти трещины, сделаем и будем видать, или да. она идет дальше, Ш... или нет. Не Хорошо. Там стяжка есть металлическая, вы видите. Хорошо. Мне да. Да. Я, наверное, да. Мне, стяжка я, наверное, не, не А что же вы не на крайнем визуальном месте эту стяжку? куда? ты падать, что У меня Ой, к вам один я, вопрос. Я, У вас я, сейчас я, есть я, возможность я, передать я, привет нашей городской власти. Что бы вы хотели попросить? От руководства города, как от депутатов. квартира. Хорошее предложение. Да. У вас какие предложения? Аналогичные. Аналогичное. Все за. Может, все все за. за. Да. Хорошо. Я думаю, что депутаты руководства города обратят на это внимание и, и думаю. Василий, доведет то, что вы нам обещали. Доведет Василий Константинович, он всегда добудет. Я да. даже не могу. Да. Лично у меня нет сомнений, что Василий Константинович обязательно всех поможет. Потому что он всегда в нашем городе да, спасал всегда всех. Поэтому э, со, да, со своей стороны можем сказать, что спасибо, что пригласили нас. Мы обязательно публикуем информацию о том, что вы нам показали и рассказали. И я очень надеюсь, что все-таки городская власть услышит вас, и ваш дом будет отремонтирован, и ремонт будет доведен спасибо, до конца.